День прошел как-то мимо, по забытым ключом, не разорванной миной, не зажженной свечой. Мне казалось, что мало слов, улыбок и встреч. Солнце камнем упало, рассекло словно меч. День прошел незаметно, летаргическим сном, неразбуженным ветром, нераскрытым письмом. Он рассыпан, как крошки просфоры в алтаре, недописанной строчкой улыбается мне. Жизнь похожа на сказку, все решает конец. Позолоченной краской разгорается крест, если ждать неотступно и с надеждой стучать, дверь откроется утром, не ломая печать. Жаль, что было так мало вдохновенных молитв. День прощался устало, как солдат после битв. Ураган прошел краю, не разрушив мосты. Между адом и раем все дороги пусты. Здесь на карте отмечен каждый холм и овраг. Тот, кто вышел навстречу, не соперник и враг. Если вправо, то скалы. Влево — зыбь да туман. Береги, чтоб не стала жизнь, как сон и обман. В сердце места так мало, все в колючках кусты, от вокзала к вокзалу, от мечты до мечты. Те, кто был изначало сотаинник и друг, будни топь укачала перекрестием рук. Учит жизнь даже ночью в океане из слов видеть смысл между строчек, в суете слышать зов. Если ввысь — колокольня, вниз — холодный подвал. Ты, как сын, добровольно вновь встаешь за штурвал. Путь от боли до боли, от улыбки до слез. В сердце птица в неволе, ожерелье из звезд. Держишь русское знамя неземной красоты между адом и раем. Все кресты, да кресты! Кто подарит мне крылья, чтобы к небу взлететь? Звезды бережно скрыли под снежинками смерть. Без любви жизни книга, черной пасти дыра. Все закончится мигом головешкой костра. Фонари прямо в окна шлют мерцающий блеск. Все становится мокрым, медь креста и сиреневый лес. Все становится словно колокольный хрусталь. Бьют смирение волны в нетерпение сталь. Дождь стучится по крышам, приглашая в полет тех, кто видит и слышит, тех, кто любит и ждет. Сети станут пустыми, жизнью рушится смерть.
кто подарит мне крылья, чтобы к небу лететь? Пусть будет день не списком фактов, уродливо сплетенных меж собой, смертей, рекордов и терактов, которых жертвой может стать любой. Пусть будет день не страшной раной, плевком, насмешкой, пустотой, провинциальной мелодрамой с плохой актерской игрой. Пусть этот день родится как ребенок, звездою новую украсив небосвод, ветвей и крон садов зеленых, мечта и долгожданный плод. Слезами кроткими исписаны страницы, пусть станет этот долгий день на волю выпущенной птицей, сиренью спрятанную в тень. Когда судьба захлопнет жизни ставни, откроет вечность дверь любви ключом. Пусть будет в сердце этот день не камнем, а тихим, радостным, божественным лучом. Путешествие не кончается, в нем восторг незнакомых мест, все, что в жизни порой случается, это мой неизбежный крест. Ухватиться бы за соломинку, припоясать живот ремнем, в легкий лен облачиться тоненький и умыться зари огнем. В жизни разное получается. После гибели вновь венец, плачет вор, и убийца кается. На коленях стоит подлец. Отразиться бы звонким зеркалом в чистоте чьих-то глаз и лиц. Черплет скорби судьба немеркою и играет со мною блиц. Каждый, кто в этом мире встретится, станет близким, вступившим в круг. Будут будни, как в небо лестница, незнакомец и брат, и друг. Путешествие не кончается, даже если болезнь и гроб, как невеста душа, венчается и летит на святой порог. Ах, душа, душа, марионетка, нитки, палочки, ты вся в чужих руках. За окном тебя свободней ветка, стрекоза на водяных кругах. Жизнь не кончится в земле командировка, догорят дотла в избе дрова. Мир обманет,
доставая ловко, словно фокусник, огни из рукава. Верба руки жжет своей осанной, как ладонь занозою весло. Ждет предательски наживы сердце рано, поменяв тебя на серебро. А вокруг все лица, лица, лица. Конский звон подков на мостовой. Не сбежать, не вдруг остановиться, ожидая час контрольный свой. Чахнет мир, смоковница сухая, не прильнув к спасительным стопам. В вечности ты кротко продолжаешь ноги мыть своим ученикам. Сердце — пленник в клетке прокаженной. За замком амбарным взаперти молится и ищет напряженно, как любовь твою увидеть и найти. Сквозь окна печальную решетку все огни на улицах, огни. Но судьба перстом рисует четко. Мы под небом этим не одни. Ах, душа, душа, ты божья птица, припоясавшись пурпурным орарем, принесешь на крыльях поделиться весть пасхальную. Мы больше не умрем. Дорог в самый страшный ад, лестниц 100 черно-белых вниз, если ты всех пороков раб, ядовитых страстей слизь. 100 тропинок в блаженный рай, без страховки и без доспех, просто встань на любви край и от оттуда взлетай вверх! Ветер рвет медь сердец вдрызг, как бумагу стопу крыш, из очей вновь фонтан брызг. Ты орел или просто мышь? Выбирай синеву небес или грязной помойки быль. Поздней осени желтый лес или будни густую пыль. Жизнь всегда вдохновенный риск, или крах, или вновь успех. То с позором летишь вниз, то с улыбкой надежды вверх. Вечность 100 золотых путей, черных 100 цепких пут ко дну. Выбирай из дорог скорей в сердце скрытую лишь одну. Друг, кто вместе всегда с тобой, даже если моря между вами, тот, кто сильной своей рукой держит верность и крепко знамя,
друг, кто в яркой твоей тени кротко прячется где-то с краю, сохраняя души огни, как остатки былого рая. Он и нянька, и терапевт, мчится в скорой в глухую полночь, не пришелец с других планет, а простая земная помощь. Друг, твоя на пути свеча, звонких нот золотые трубы, телогрейка с его плеча, как царя дорогая шуба. Даже если предашь, поймет, и твое оправдает имя, позовет за собой в полет, обласкает, тепло обнимет. Друг, ковчег на крутой волне, дверь, открытая прямо в небо, вздох молитв в предрассветной мгле и краюха ржаного хлеба. Если все потеряешь вдруг и нагрянет болезнь и старость, помни, твой сокровенный друг, якорь, свет, тишина и парус. Друг дороже любых наград. Он твой свет из заветных окон. Ты храни его, словно клад. Береги, как зеницу ока.